Всем привет, меня зовут Алла, и в сегодняшнем видео я покажу очень подробно, как стираю и готовлю вышивку к дальнейшему шитью. Долго тянуть не буду, приступаем. Итак, первым делом я набираю воды ровно столько, просто чтобы вышивку намочить. И эту воду я сливаю. В целом я не претендую на звание доктора вышивальных наук, и поэтому экспертом себя в этом вопросе не считаю и делюсь только исключительно своим опытом, который за очень много лет ни разу меня не подвел. Также будет немаловажным сказать о том, что перед началом вышивки канву я не стираю, это чаще всего, потому как я всегда, покупая канву, обращаю внимание на производителя, на состав, на качество, и чаще всего я использую Аиду, а она идет с прокрахмаливанием, и на ней легче и удобно вышивать. Если же ко мне в руки попадает канва, как говорится, no name, то есть я не знаю ни ее состава, ни производителя, я сомневаюсь, то в принципе в качестве исключения я могу сначала канву постирать и только затем приступить к вышивке. Первое средство, которое я добавляю в воду, это пятновыводитель, обязательно для цветного белья. Фирма не важна, берите хороший, проверенный лично вами. Добавляю совсем немного, ну, конечно же, зависит от самой вышивки, но ни в коем случае не берите пятновыводитель для белого, только для цветного. И также я использую детскую шампунь, опять же максимально, чтобы там не было ничего лишнего в составе. Также я иногда могу использовать маску, либо же бальзам для волос, но только тот, на котором написано «можно не смывать». Только такие средства хорошо вымываются, их не нужно натирать, их просто достаточно замочить. В целом вышивку крестиком не нужно тереть. Вы видите, что я просто легкими движениями сейчас я делаю такую пенку, да, чтобы полностью растворилась шампунь, чтобы полностью растворился пятновыводитель. И все, вот такими легкими движениями. Никакого трения, никаких усилий здесь прилагать не нужно. Просто подушечками пальцев легко вводим по вышивке. Далее вы видите, я ее вытаскиваю, снова опускаю на донышко. И так оставляю на некоторое время. Немножко могу добавить воды, обязательно споласкиваю руки. Также немаловажно сказать, что вода не должна быть очень горячей. Максимум 35 градусов. И когда постояла, смотрите, как заметно ушла пенка, я возвращаюсь, поставила примерно 10-15 минут. Сливаю воду и заливаю новую. Видео я не ускоряла, вы все видите в реальном времени и то, как я это делаю. За кадром было только буквально 10-15 минут, когда я дала вышивке постоять в мыльном растворе. Так как я использую средства, которые очень легко вымываются, то я не переживаю, что что-то останется. Ну и вот так вы видите. Набирается вода, параллельно я делаю вот так. И, кстати, в тех редких случаях, когда я даже постирала канву перед началом вышивки, после того, как вышивка закончена, я ее также обязательно стираю. И сейчас расскажу, почему. Все, я стирку окончила, ничего не выжимаю, никак ее не деформирую, просто как есть выкладываю на светлое полотенце и закручиваю вот так полностью таким роликом. И после этого уже я вот так, прикладывая усилия, немножко, можно сказать, отжимаю, да, для того, чтобы полотенце впитало на себя вот эту первую воду. Ее тут больше всего. И вы почувствуете, что полотенце, оно, знаете, такое уже прям влажное. На этом этапе, если у вас маленькое полотенце, вы берете еще одно. У меня оно достаточно большое, поэтому я вот так разворачиваю
И со второй стороны, тут, где оно еще сухое, перекладываю вышивку и точно так же заворачиваю. И в таком виде я оставляю до практически полного высыхания. Чаще всего я это делаю вечером, оставляю на ночь и утром приступаю к дальнейшим работам. Иногда не получается, то тогда утром постирала и к вечеру уже можно проверять. Не пересушивайте работу, то есть не оставляйте на 2-3 дня в таком виде и думаете, что все там прекрасно. Пересушенная работа также выглядит не очень. То есть, когда вы берете уже постиранную работу в руки, вы должны понимать, что она уже не мокрая, но еще и не прям такая, знаете, вот как на солнышке полежит, да, и вот пересохнет. Теперь вышивка на изнаночной стороне. Утюжу обязательно на полотенце, чтобы крестики не сплющивались. Никогда не утюжу крестики на лицевой стороне. Исключительно с изнанки. Теперь смотрите, когда переворачиваю на лицевую сторону, здесь я могу вот так по краешку просто приутюжить канву, не крестики. Если вы проутюжили крестики с лицевой стороны, они будут приплюснутые и не будет того объема, который есть сейчас. И именно на этом этапе мне важно вам сказать, почему же я стираю готовую вышивку, если до вышивки канва также стиралась. Именно поэтому, потому что когда вы вышиваете, не всегда это нитки одной фирмы, поэтому у них бывает даже разная толщина. Когда вы вышиваете, особенно вот как в моем случае я вышивала из разных наборов ниток, из остатков. Тут, ну, просто там такой микс невероятный. И когда вы видите в процессе вышивки у вас какой-то крестик более пухлый, какой-то более такой рыхлый, какой-то даже просвет дает. Но когда вы постирали, все ниточки распушились, выровнялись, все крестики красивенько выстроились, и работа выглядит превосходно. Ну и секретов тут в принципе нет. Просто стирайте и не утюжьте на лицевой стороне. Только с изнанки и только на полотенце. И также я скажу буквально несколько слов, а вы более подробно и наглядно остановите видео и прочитайте информацию по усадке каждой канвы. Каждой это имеется в виду в зависимости от состава и производителя. Но также есть вариант водорастворимой канвы или же пленка ее еще называют, и она усадку не дает. И когда вы на ней вышили, для того, чтобы ее убрать, вы ее должны намочить и тем самым как раз-таки и все равно постирать. И на этом видео будет подходить к концу. Если вам понравилось, было полезно, интересно, обязательно поставьте лайк и напишите комментарий. Также подписывайтесь на канал, если вы еще не подписаны. Ставьте колокольчик, чтобы не пропускать новые видео и видеть их первыми. Если остались какие-то вопросы, пишите в комментариях. Все их вижу, все читаю и обязательно отвечаю. На сегодня все. Всем пока-пока и до новых встреч на моем канале.